Благословен Бог наш, седа ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Боже, слава Тебе, Царю небесным, утешителю души истины, и же везде сы, все исполню. Бог Господь, явися нам, благословен гряды во имя Господне, исповедайтеся Господи, яко благ, яко век милость Его. Бог Господь, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Обышедшие бы душами именем Господним противлякся и Бог Господь, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Не умру, но жив буду и повем дела Господня. Камень его не брегоша, зиждущий сей бысь во главу угла, от Господа быть сей есть дивен в очистях наших. Бог Господь, явися нам, благословен гряды во имя Спасибо.
нам пощадил еси, его изгнание же от безбожных много пострадает, и не поколем им верою прибыв, враже. Ангелов собеседниче и человеков наставниче, Луко преславный, подобно евангелисту и апостолу Луке, ему же тезь уменицы от Бога дар целить, и недуги человеческие приял еси, во врачевании болезни ближних, многие труды подъемля и плоть нося, о плоти не родил еси, делы доброго Отца Небесного прославил еси, тем же благодарнее в умилении зовем ти. Молюся от юности разум своих у Христову повторимый. Радуйся, пречистное святые Троицы, селение мирный. Радуйся,
по милости и по слову Господа унаследовали. Радуйся верою Христовою и знанием Бога дарованы многие недужные исцелили. Радуйся страждущих недугами телесными, врачу милосердия. Видя в человецах во время врачеваний, аки взерцали премудрости слава Творца всяческих, Бога к нему духом выну возносился иси, богомудрие светом же, богоразумие Твоего и нас озари, да выпием купно с Тобою, аллилуйя. Разум Твой божественными учений просветил иси, луков все славнее, отвергнув всяко плоское мудрование, с разумом же и волю повинул еси Господи ви, подобен апостолом быв ти ибо, по слову Христову, грядите по мне и сотворю вы ловца человеком, осажи вся и по ним и доша, и ты, святе, услышав зовущего тя на служение Господа и Иисуса, абе, приемлеши священство в церкви православней, сего ради яко Богу мудрого, наставника, да ублажающе воспеваем сице. Честие разворяю.
силою благодати Божия, еще во временной жизни приял еси дар, святе Луко, недуги целите, дарси усердно притекающих к тебе, недугов телесных и паче душевных, исцеление сподобляется, вопя Богу, аллилуйя! Имея неусыпное попечение о спасении душ, веренных тебе от Бога, Луко блаженне, пастырки душеспасительной жизни и слов, и самим делом непрестанно наставляя сии, сего ради приими от нашего усердия достойной похвалы тебе. Радуйся, Божия, Святого преосвященный, радуйся нищеты Христовой подражателю, радуйся пастырю добрый, уклоняющихся от веры православные и блуждающих по горам суе мудрия взыска. От Божиих укрепляем в истинной вере православие. Радуйся, щите, защищая благочестие. Радуйся, непоколебимое православие основа. Твердый камень уверы. Радуйся, душе погубного неверия и злотворного обновлечества, обличителю и искоренителю. Радуйся в делании духовнем, подвязающихся в мудрый укрепи. Пристанище тихого указателю. Радуйся, яко приим крест Христу последовавеси. Радуйся, святителю крымский исповедник. Бурю внутрь имея помышлений многих, не думаю ваше, раб Божий, что речет о нем Господь, егда проразумеваху, его достойно быть епископом граду Ташкенту, обаче всего себе Христу Бога предаде, тому о всем благодарение высылая, зови, благословен Бог, изливая благодать свою на архиерея своя, и пая ему аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слышавши люди православные, гонений сущий, о благоплодных добротах души твоя, Богоносе Луко, и видишь на степени святительство, дьяко достойный сосуд божественной благодати, вся немощная врачующая,
яскудевающая, восполняющая, дивятся чудному промышлению Бога о тебе и приносит ти сицевое благохваление. Радуйся, архиерею, о самого Господа пронареченный. Радуйся и в написании книги твоей, я сам епископ о тебе предуказавый. Радуйся, иерархов украшенный. Своя словесия. Радуйся, новой светлой церкви святилище. Радуйся, апостолов сопричастниче. Радуйся, исповедников украшенье. Печенье всякое отверги, радуйся скорбей утомителю, радуйся боль русских невежеств и их печальниче, радуйся искавших спасения правым мучением. Радуйся житием твоим всего учения не посрамимый. Радуйся святителю крепки исповедничелу. Боготочною кровью от вечной смерти искупленные соблюдая, егда сан епископа в нестрашных гонений, по благословению святаго патриарха Тихона от рук епископ православных приял еси святителю Луко, дело благовестника добре сотворил еси, обличая, запрещая, умоляя со всяким долготерпением и учением, и пая Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Видишь, ангель сей, чины великие твои подвиги, егда по заповеди Господней блаженни издане правде ради, яко техе царство небесное, в крепости сердечной безропотно, понесли еси заточение и изгнание в Сибирь за имя Господа и святую Церковь Христову, терпением вели им, устрая свое спасение, примером же своим верных души назидая, мы же тебя усердно любовью почитающие, чествуем похвалами сими. Радуйся, светильниче, на свечнице церковнем поставленный. Радуйся, яко слово Писания любы долго терпит на тебе оправдание. Защищать и тебя верным воскресили. Радуйся, властен, подвинувайся, и сего ради воли в руки воинов ночью предавайся. Радуйся, клевреты неправедных судей уничижен.
прощение, смирение, без ропота шее. Радуйся, изуправляемый тобою, ташкентские епархии, правды ради изгнаны. Радуйся, верными оплатаны. Радуйся за Господа распятого, изъязвленный и за уши. Проповедник немощный, тайный, пресвятый, единосущный и неразделимый Троицы был еси и в темницах, и в градях сибирского изгнания, терпя глад мраз северной страны и жестокость клеврета безбожных, сего ради проповедует церковь крымская величие Божие, явленное на тебе, святителю Луко, яко преоседар, целите недуги душевные и телесные, и в стране изгнания, да все единым сердцем, едиными усты, воспеваем Богу, аллилуйя! Воссиял еси, яко звезда лучезарная, красноярстей, пастей, тамбовстей, озаряя души верных и разгоняя тьму нечестия и безбожия, исполнившися на тебе слова Христовы, блажени есте, егда поносят вам, и жденут и рекут их всяк зол глаголного лжущими не ради. Ты же гонимый из града во град, и клеветы терпя, архипастырское служение усердно исполняя, и сладостью писаний твоих, насыщая алчущие и жаждущие правды, и же благодарно взываем тебе. Радуйся, наставнище всех небес и наставляй. Беззаконники по прощению.
им же сатана посрамися. Радуйся им же, Христос прославися. Радуйся, святителю крымским исповедь. Хотя достойно совершите подвиг, возложенный на тебя от Бога, облегся еси во вся оружие Божие и стал на брань противу миродержителей века сего, духовом злобы поднебесным, припоясав чресла своя истины, облегшись броню правды, угасил исповенчи луко, вся стрела лукавого поя, содетелю Богу, аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Новое гонение возвеже беззаконных человек и безбожных на церковь православную и в дальнюю таежную глубину угнаша тя, святитель локо и близ смерти бы, рукою Божию сохранен, звал с Павлом апостолом, до нынешнего часа и алчим, и жаждем, и наготуем, и страждем, и скитаемся, гоними, терпим, як же отреби миру быхом, всем попрание доселе, сего ради ведуще таковая ублажаем тя. Радуйся, исповедниче Христом блажен. Радуйся, близ смерти привы Господом сохранены. Радуйся, само отвержение всецелое показаны. Радуйся, унестивый душу твою жениху. Признал пред собою презренным. Радуйся в бдениях и молитвах неослабно пребывай. Радуйся, единослышный от Троицы истинный ревнитель. Всякие болезни безмерным врачу. Радуйся, ломотные и опухлые у врачевали. Радуйся, от неисцельные, гнойные болезни кости и рак здравия восстали. Яко верою твоею и трудами врачебными расслаблены и исцелеша. Радуйся, святителю крымских исповедниче луку, врачу благих и милости. Странник вою доли земней был, терпение, воздержание и чистоты образ показал еси,
исповенчи луко, любовь евальскую явил еси, и да отечество вопасят на шесте и на племенник, пребывавши денношно, во врачем затрудился, исцеляя недуги и раны вождей и воинов отечества земного, не помято злобим и любовью, удивляя всех творящих ти напасти, и многие сим обратил ко Христу, еже пейте ему аллилуйя. Весь исполн любви Христовы, луко благосердие, душу твою полагал еси за други твоя, и яко ангел-хранитель присущ был еси ближним и дальним озлобленный, укрощая, враждующий, примиряя, и спасение всем устрояя, поминая труды твоя во благо людей, отечестве твоего, благодарно взываем ти. Радуйся, дивную любовь к отечеству земному показали. Радуйся, смирение и незвоние учи. Уже мудрено претерпели. Радуйся за Христа пострадавый и мучимый. Радуйся, твердо Его избавленный. Радуйся, злобу врагов любовью Христовой. Радуйся, яко великими скорбями был искушаем. Радуйся, в гонении их терпение дивное явив. Радуйся, яко за враги умолял еси. Вся, яко же и святый Павел, да всяко некий, спасеши святитель Луко, архипастырский подвиг совершая в Тамбовском крае, многими труды храмы обновляя и созидая, уставы святоотеческие строго соблюдая, спасению пасы твоя служите, не пристал еще чисто Богови, поющий аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Витие человечестие, не возмогут по достоянию изрещи твоих благодеяний множество, егда явился на крымстей земли, яко отец чадолюбивый святитель отче Луко. Щедродательная бодесница твоя всюду
досязаше, мы же благосердию Твоему подражать и хотяще по удивлении взываем к Тебе. Радуйся, лучу любви Божия, радуйся, сокровище милосердия спасого неистощимое. Радуйся, яко вся своя неимущим раздама. Ближняя Твоя паче себе возлюбивый. Радуйся, без матери, сирот, питателю и окормителю. Радуйся, без помощи старцев и старец подлечить. Яко болящие и в темнице заключенные посещаеси. Радуйся, яко нужды бедных предварял в различных местах отечество своего. Радуйся, яко нищая, поминая победы им устроя. Ангел утешитель являйся еси. Радуйся, ангеле земны и человече небесны. Радуйся, яко в глубине милосердия Твоего, Мати Божия, возрадовася. Радуйся, святителю крымским исповедище луков, врачу благи и милости. Спасению крымские пасты твоя, служите многолетне, не пристал по образу пастыря начальника Христа, на раме заблудшее зем естество, Богу и Отцу привел еси, Божьим бо милосердием утешая, по исправлению жития словесы, учительными Твоими влек еси вся, во еже сердцем чистым пети Богу аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Царя небесного Христа Бога верный служителю был, святителю отче Луко неустанно возвещал слово истины во всех храмах земли нашей таврические, душеспасительную пищу учения евангельского верное чадо научая и устав церковный строго исполнять и повелевая, те же тебя, яко пастыря доброго сице прославляем. Радуйся, неутомимый проповедничий правды евангельские. Радуйся, яко Богу врученное тебе стадо словесное доре пасы. Радуйся, яко овцы своя словесные душегубных волков охраняй. Радуйся, чина церковного строги блюстителю. Радуйся, чистоты веры православные охранителю. Радуйся, тобою Богу святый написал Спасителя. Радуй
словия о духе, душе и теле явил еси нам. Радуйся, яко слово Твое, аки в ризе позлощенных тайны веры одеяшася. Радуйся, молния, гордыню не слагающая. Радуйся, громе беззаконно живущая, устрашая. Радуйся, церковного благочестия насади. Пастырю, пастыри духовные, наставляя и вразумляя непрестанно. Радуйся, святителю крымский исповедничеву, врачу благи и милости. Пени у гроба Твоего, угодниче Божий, не умолкающий во днех, блаженно успение Твоего, мнози бо ведях у Тя богоносно, равно ангельно суще собрашася, от всех предел земного Твоего отечися, совершите соборные моления о душе Твоей, восходящие в горни обители Отечества Небесного, воспевая и поя Богу, аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Свящаяся в Церкви Христовой горящая, невещественным светом благодати Божией был еси, святитель Луко, вся концы земли наши озаряя, и даже приспе время отшествия Твоего, божественные ангели прияши святую душу Твою, и в небесной обители вознесоша, тем же поминающе блаженные успения и велие Твое на небеси и на земли, прославление с радостью приносим Ти, благохваление сия. Радуйся, святилище неверхнущий света не вечерняго. Радуйся, яко в дозе прославишь отчество и добрые дела Отца Небесного. Радуйся, яко свет добрых дел Твоих просветился пред человеком. Житием Твоим праведным Богу угодивы. Радуйся, угодниче Божий, течение благочестие скончаны. Радуйся, веру, надежду и любовь от Господа стяжа. Христом и Боже возлюбил и си навеки соединивыся. Радуйся, Царствия Небесного и славы вечные наследниче. Радуйся, архиерею от вечного архиерея Христа благодатными дарами исполни. Помощниче призывающимся, радуйся, земли крымские, новое светило и утверждение. Радуйся, рода христианского, благодатный покровителю. Радуйся, святитель, Крымский исповедник.
благодать свыше ти данную познавши, благоговейно лобызаем честного лика Твоего изображения, святителю Луку, чаще Тобою получите просимое от Бога, те же припады ко святым мощем Твоим с умилением молим Тя, укрепи нас добре стоять и в вере православней, и угождающе благими делы, не молчу пети Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Поющий Бога дивного святых своих, хвалим Тя, Христово исповедника, святителя, предстателя пред Господем, весь боеси вышних, но и нижних, не оставляешь и святителя Отче Луко, присно со Христом царствующий и о нас грешных, пред престолом Божьим ходатайствующий, всего ради во велении зовем Чи. Ройся света неприступного зрителю, радуйся звездо лучезарная над землей, радуйся и мужество радуются ангелы, и о нем же веселятся человеки. Радуйся, научивый заповеди Христовы не сотворивая. Радуйся, яко достоин явился еси царствия небесного. Радуйся путем исповедничества райских селений достигши. Радуйся подношения Христа ради терпевый и вечную с ним славу приял. Души наши к царствию небесному путем утяй. Радуйся предстателю пред престолом Божиим за нас грешных. Радуйся православия похвалой и земли нашей охраны. Радуйся собору всех близких святых, со причастниче. Радуйся святителю крымским исповеднище Луку, врачу благих и о великий и преславный угодничий Божий, святитель Отче наш Луко, прими сие похвальное пение от нас недостойных, обаче с любою сыновнею тебе приносимое, предстательством твоим у престола Божия, и молитвы ты всех нас в вере православной и добрых делях утверди, от всех бед, скорбей, болезней, напасти, всей жизни находящих сохрани, от мучений в будущем веце избави, из подобия вечной жизни купно с тобою, и со всеми святыми пети Творцу нашему аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
О великий и преславный угодище Божий, святителю Отче наш Луко, прими сие похвальное пение от нас недостойных, обаче с любовью сыновнею тебе приносимое, предстательством твоего престола Божия и молитвы твоими всех нас вере православней и добрых дел утверди, от всяких бед, скорбей, болезней, напастей, всей жизни находящих сохрани, от мучений в будущем веце избави, из подобия вечной жизни купно с тобою со всеми святыми пети Творцу нашему аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О великий и преславный угодище Божий, святителю Отче наш Луко, прими сие похвальное пение от нас недостойных, обаче с любовью сыновнею тебе приносимое, предстательством твоим у престола Божия и молитвы ты всех нас в вере православной и добрых делях утверди, от всех бед, скорбей, болезней, напасти, всей жизни находящих сохрани, от мучений в будущем веце избави, из подобия вечной жизни купно с тобою и со всеми святыми пети Творцу нашему аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Ангелов собеседниче и человеков наставниче, Луко преславный, подобно евангелисту и апостолу Луке, ему же тезь уменицы от Бога дар целите, недуги человеческие приял еси, во врачевании болезни ближних, многие труды подъемля и плоть нося, о плоти не родил еси, делы доброго Отца Небесного прославил еси, тем же благодарнее в умилении зовем ти. Умолюся от юности разум своих у Христову покорили. Радуйся, пречестное святые Троицы, селение. По слову Господа унаследовавы. Радуйся верою Христовою и знанием Бога дарованы многие недужные исцели. Радуйся страждущих недугами телесными врачу милосердия. Господи, я пастырь, Бог молодой.
Сферополя украшение. Радуйся, святителю крымский исповедище духом, прошу благих и милости. Святителю Луке, исповеднику, архиепископу Симферопольскому и Крымскому, со умилением сердец помолимся. О всеблаженный исповедниче святителю Отче наш Луко, великий угодниче Христов, со умилением преклонше колено сердец наших и припадок раца честных и многоцелебных мощей Твоих, яко же чада Отца, молим Тя всеусердно, услыши нас греших и принеси молитву нашу к милостивому и человеколюбцу Богу, Ему же Ты ныне в радости святых и слики ангел предстоиши. Веруем бо, яко Ты любишь и не тою же любовью, ею же вся ближняя возлюбилась, пребывая на земли. И спроси у Христа Бога нашего,
да утвердит во святей своей православной церкви дух правой веры и благочестия, пастырем ее да даст святую ревность и попечение о спасении верных им людей, право верующие соблюдать и слабые и немощные веры укреплять и неведущие наставлять и противные обличать и всем нам подай дар, кое муж до благопотребен, и вся яже к жизни временной, к вечному спасению полезная, градов наших утверждение, земли плодоносной от глада и пагубы избавление, скорбящим утешение, недугующим исцеление, заблудшим на пути истины возвращение, родителям благословение, чадом в страсти Господне воспитание и научение, сирым и убогом помощь и заступление. Подашь нам всем Твое архипастырское и святое благословение, да Тобою осеняемы избавимся от козни лукавого, избегнем всякие вражды и нестроений, ересей и расколов. Даруй нам богоугодную прийти поприще временной жизни, настави нас на путь, ведущий вселение праведных, и избави нас воздушных мытарств, и моли о нас всесильного Бога. Да вечной жизни с Тобою непрестанно славим Отца и Сына и Святого Духа. Ему же подобает всякая слава, честь и держава во веки веков.